компактная посудомоечная машина Midea. Это для, получается, одиноких парней покупка. Хочу сказать, что отзывы, что на Озоне, что на Taobao про эту посудочную машину очень хорошие. Если у вас не так много места и в целом где-то на даче или в помещении, где посудомоечная машина была не запланирована, вы хотите ее поставить вот такую маленькую комфортную, идея классная, подключается легко, ставится легко. Не понравилось, убрали в гараж, да и все. Берем официального продавца и смотрим, какая цена будет у него. Это 1099 юаней, 12 638. А цена на Озон 23 495. Доставка такой штуки обойдется 5, в 6 тысяч рублей. 12 тысяч плюс 6 тысяч это 18 тысяч. Итого на 5500 дешевле.